Типы людей, когда они чихают. Первый тип – тихие. Например, мама. Ой, заболела, что ли? Второй тип чихают в себя. Например, на уроке, когда ты стесняешься громко Все чихать. нормально, я живой, да, все. Но когда ты так чихаешь, у тебя может выбить ухо. Следующий чих громкий, как атомный взрыв. Например, твой батя, который чихает на полквартиры. Далее многоразовый чих. Когда ты чихаешь 10 раз в секунду. Спасти может только Grand Mobile. Популярная игра, где ты можешь гонять на крутых тачках и быть кем угодно. Кстати, а те, кто скачает эту игру прямо сейчас, на того я подпишусь. Если скачал и зашел в игру, ставь плюсик в комментарии, я все проверю. В этой игре я играю за блогера. А также играй вместе со мной, вводи мой промокод Удановский и получай в подарок классный гелик. Ссылка на игру в закрепленном комментарии.